Здравствуйте, меня зовут Елена Юрьевна. Эту девочку чудесную зовут Алиса. Мы предлагаем сегодня заняться очень весенним делом. Мы будем с вами мастерить вот такой кораблик. Давайте внимательно посмотрим, что у нас есть у кораблика. У кораблика есть корпус, у кораблика есть мачта и у кораблика есть парус. Для работы нам с вами понадобится досочка, чтобы раскатывать пластилин, сам пластилин. Для мачты нужны будут вот такие вот палочки. Мы их сделали с Лисой из зубочисток. Поскольку зубочистка у нас опасный предмет, то мы сначала щипчиками отрезали острые кончики. Понадобятся ножницы, ну и желание работать. Как думаешь, Лиса, с чего надо начать нам делать? С корпуса? Да. Давайте рассмотрим внимательно корпус. Он у нас из пластилина. У корпуса кораблика есть остренький носик, есть борта, есть кругленькая корма. Формой он похож у нас немножко на колбаску. Мы с вами учились делать колбаску. Вот сегодня с этого мы и начнем. Какого цвета ты будешь делать кораблик, Лиса? Розового. Давай, я буду делать зеленого. Для начала возьмем пластилин в ладошки и погреем его немножко. Как мы его греем? Скатываем колбаску. Колбаску нужно сделать толстенькую и коротенькую. Если не получается делать в ладошках, можно колбаску раскатывать на досочке. Покажи, Лисенька, как мы можем на досочке раскатывать. Вот так. Ладошка у нас взад-вперед, да, делает? Да. Получилась колбаска, солнышко? Да. Вот такие колбаски у нас должны получиться. Теперь мы берем эту колбаску и кладем ее вот так вот на пальчики. Посмотрите. На пальчики положили, большие пальчики у нас в пленочках торчат. И большими пальчиками мы начинаем делать в колбаске ямочку. Надавливаем на колбаску, чтобы получилось внутри углубление. У указательных пальчиков получается остренький носик. Это будет нос нашего кораблика. Получается, Лисенька? Делаем ямку, стараемся сделать ее поглубже. Теперь, когда у нас, посмотрите, получилась ямка, пальчиками прищипываем борта, поднимаем их повыше. Делаем борта повыше, при этом стараемся, чтобы носик у кораблика остался остреньким. Для чего нам нужен остренький носик? Чтобы кораблик лучше плавал, да? Да. Остренький носик будет рассекать волны. Так, пальчиками прищипываем, поднимаем борта повыше. А корма у нас остается кругленькая. Посмотрите, ребятки, что у тебя получилось. Положи вот так вот на пальчики. Сделай ручки вот так. Вот так. Указательные пальчики прищепили носик. И поднимай борта повыше. Видишь, какая форма должна получиться? Молодец. Поднимай их повыше. Внутри. Видишь, как гладенько, все ровненько. Борта желательно сделать одной высоты, чтобы водичка, когда кораблик будет плавать, внутрь не попадала. Давай я поставлю пока. Покажи мне. Давай вместе. Давай я держу. А ты поднимай борта. Щипывай. Так. Корму повыше. Так. Получается? Да. Если борта получились очень тоненькими, можно вот так вот прищипнуть чуть-чуть. Да? Да. Да. Вот так вот. Придаем кораблику форму. Все-таки такую более-менее похожую на правду. Да? Да. Да. Вот примерно так у нас получилось с Лисой, да, Лиса? Ага. Ага. Чего теперь не хватает нашему кораблику? Что мы следующее будем делать, как ты думаешь? Что это? Это мачта. У нашего кораблика будет мачта. На мачте что должно быть? Парус.
парус. Точно. Парус мы будем делать из цветной бумаги. Бумагу лучше взять глянцевую. Она медленнее намокает. Потому что у нас на флоте случаются кораблекрушения. Если кораблик нечаянно перевернется, чтобы бумага не так быстро намокла. Парус можно вырезать, а можно сделать его путем вырывания. Ты как будешь делать? Вырывать или резать? Резать. Резать. Выбирай себе, какого цвета ты будешь делать парус. Фиолетового? Держи. А я для своей лодочки, для своего кораблика сделаю, наверное, парус вот такого цвета. Яркий-яркий. Лисненька будет резать, а я буду рвать. Смотрите, ребятки. Вот так вот, надрывая бумагу, тоже можно сделать парус. Кораблик у нас маленький, парус тоже будет небольшой. Да? У меня будет такой неровный парус. А у тебя ровный? Держи. Какой формы он у тебя получился? Прямоугольный? Да. Берем нашу мачту и делаем в парусе отверстие с помощью мачты. Да? 2 отверстия. Раз. И 2. Протыкаем 2 дырочки. Вверху и внизу. Не могу. Не получается? Ну-ка, ткни посильнее. Молодец, давай. Давай помогу. Смотри. Берем и смело протыкаем. И раз, и 2. 2 отверстия. Теперь надо вставить парус на мачту. Чтобы у нас с вами разноцветная сторона паруса была снаружи, мы начинаем вставлять именно с цветной стороны. Вставили, смотри, и еще раз вставили. Получился у нас такой парус на мачте. Получился? Ну, давай. Ты молодец. Ну, получился. Хорошо. Теперь берем мачту за конец верхний и втыкаем ее в наш кораблик. Опа. Вот такой кораблик у меня получился. У тебя получился? Да. Показывай. Вот. Он у тебя сухоплавающий, да? Давай помогу. Вот так. Сейчас поправим немножко. Так. Держи свой кораблик. Ну что, теперь приступим к испытанию. У нас есть водоем. Его роль сегодня у нас играет тазик с водой. Ну что, опускаем? Давай аккуратненько. Берем и аккуратненько опускаем. Водичку поплывет, не поплывет.